Во-первых, хочу сказать, что на сегодняшний день команды в турнире более-менее коллективы высшей лиги подобрались сравнение, поэтому тем интересен стал турнир. Ну и по последнему матчу, что могу сказать, то есть у нас были некоторые кадровые проблемы, не играл главный тренер, то есть Максим Берлизин. Играли матч практически в шестеру. По самой игре мы играли на контратаках. Ну, в принципе, я считаю, что результат закономерен. 1-1. Мы могли как выиграть, так и проиграть. В атаке Виталий Кадигов отдал передачу. Мне просто надо было в В принципе, то, что я сделал. Ну, обычно мы особо не готовимся, потому что у нас вся команда, в принципе, можно сказать, возрастная, после 30, там, 35. То есть нам уже не надо готовиться. Не, у нас уже сформировался коллектив, мы давно играем, просто за разные команды давно друг друга знаем. И не усилились, играем теми же людьми, которые были. Ну, задача, как всегда, максимальная, потому что по подбору игроков мы, в принципе, готовы играть, бороться только за самые высокие места.